Сидели, кушали за столом на кухне с женой. Мгновенный хлопок, полетело внутреннее стекло. Испугались, выскочили. Потом я вышел на улицу, посмотрел, лист металла у меня во дворе лежит. Смотрел вот этот вот, заметил козыречек разбитый со своего двора. А вышел, когда сюда на улицу, здесь уже люди пробежали. Зашел. Тут И пришла еще кума с кумом с детем. Вот они тут в огороде что-то пололи, днем ходили. А к вечеру, наверное, пришли сюда. Беседка была, наверное, сели в беседку. А дети, видать, были в, доме, что дети живы остались. И побежали к соседям. Дети целые были? Ну да. Они, наверное, были с ними, да? Они в хате вроде смотрели повезло просто mm -hmm. Ой, она когда стреляли она так боялась она у них погреб в доме и она всегда подбегает к погребу и говорит мама давай в ямку туда в ямку это на глазах мать убила. что с ней будет Сирота. тератором Труба перепідна. Буквально там годину тому назад місто знову було обстрілено, чи стара частина міста була знову обстріляна бойовиками ДНР з тої сторони. Був прильот снаряду, було вбито три жінки, один чоловік, і зараз ще один знаходиться дуже в тяжкому стані в лікарні. Йому казується допомога. Ну Скільки вже можна казати, навіщо стріляти по тим кварталам, де живуть люди. ну навіщо Ну навіщо, страждають. Тут не було ні одного військового. Тут немає просто ні одного військового, якраз в цьому місці, де, де, де сталася ця трагедія. Жах, просто жах. Прикосновення... Да, Зарвався да. і пішли осколки. Я бачу, бачу. вдома. Mm -hmm. А там навіть дерку пробило, але осколков навіть нету в да? ванні. Мы находимся во дворе дома номер 53 по улице Сапронова, города Авдеевки. В данном месте произошло преступление, которое предварительно квалифицировано как террористический акт, повлекший смерти людей. А конкретно кто пострадал, сколько людей? Пока осмотр места происшествия, установлено, что здесь имеются тела четырех людей. Предварительно три женщины и один мужчина. Причина предварительно. Причина около 19-15 сегодня 13 мая был обстрел города Авдеевки. Ориентировочно пока направление неизвестно. Можно говорить, что на данный момент это направление со Спартака. Вот. Какой калибр, пока еще неизвестно. Почему? Потому что никаких э, снарядов на месте происшествия не, не удалось обнаружить. Вот. Судя по осколкам, э, это конкретно два мелких осколка, можно судить, что это не минометы, а конкретно свольная артиллерия. Калибр устанавливается. Про состояние раненого вы не знаете ничего. Известно, что находится мужчина. По предварительной информации, это сын хозяйки дома, находится в больнице. Его состояние пока мне неизвестно, потому что я работаю в данном, на данном месте происшествия. А среди погибших ну, пол? Как я говорил ранее, среди погибших предварительно имеется три женщины один мужчина. То есть, по нашей информации, одна из них хозяйка дома, вот, и двое из них муж и жена. Это, скорее всего, какие-то либо родственники, либо кумовья, по данным соседей. Вот. А еще одна личность одной женщина останавливается. А что еще были дети? Вам что-то об этом известно? Мне известно, что здесь были двое детей, но на данный момент они были эвакуированы с данного места. Я с ними не разговаривал. Что поясняют они, мне неизвестно.